Ловцы времени. Эти люди знают весь производственный цикл предприятия, раскладывают процессы на секунды и минуты. Высчитывают, сколько нужно, чтобы поменять одно колесо или слить отработанное масло. Зачастую неправильно организованное рабочее место или удаленность склада запчастей увеличивает общее время техобслуживания транспорта. Отсюда несоблюдение интервалов в движении автобусов, жалобы пассажиров и в конечном итоге потеря выручки. Пассажир не должен, как говорится, страдать от ожидания. Вовремя обслуженный автобус, вовремя обслуженный пассажир. Компания предоставляет услугу точную, качественную и в срок. Довольны потребитель, а это пассажир. Соответственно, это качество компании. Региональный перевозчик Коми Автотранс, как и ряд других предприятий, стал участником нацпроекта «Производительность труда». После обучения у экспертов Федерального центра компетенций оператора нацпроекта здесь изменили логистику, модернизировали оборудование и значительно сократили время на техническое обслуживание автобусов. В этом году мы планируем закончить тот участок, с которого и зашли в проект. Это обслуживание технического автобусов НИФАС. В планах это ускорить процедуру, снизить затраты, улучшить качество. Еще один участник нацпроекта – государственные аптеки Коми. Здесь первым делом навели порядок на складском комплексе. Финансовый эффект составил более 2,5 миллионов рублей в год. В планах воплотить еще 5 бережливых проектов. Ожидаемая экономия – 18 миллионов рублей. Зачастую мы даже сами не понимаем, где мы можем найти резервы, которые дадут улучшение для работы предприятия. На складском комплексе мы столкнулись даже с элементарными такими вещами, что если расходные материалы лежат неудобно для сборщиков или не под рукой, то они на это теряют достаточно, как выяснилось, много времени в течение рабочего дня. И эти все потери скрытые, они у нас собирались в такое время, которое, получалось, направлено было не на рабочий процесс, а на какие-то поиски, разбирательства и так далее. Сыктывкарский молзавод в нацпроекте с августа прошлого года. После обучения по программе «Бережливое производство» на предприятии оптимизировали линию розлива молочной продукции. Внедрили стандарты по основным технологическим процессам. После каждой смены производственный анализ. Теперь руководство знает, где есть проблемы, что надо поправить. А персонал работает быстрее. Людям стало удобнее. Бережливое производство дало нам инструменты, которыми мы в данный момент пользуемся. Самый такой инструмент – 5S. То есть, что это значит? Это как раз мы проводим обучение наших сотрудников, это шаги 5S, это сортировка на своем рабочем месте, уборка и стандартизация. То есть мы каждое рабочее место стандартизировали, провели работу по 5S, убрали все лишнее, оставили только нужное. Национальный проект был утвержден указом президента России Владимира Путина в 2018 году. Заявленная цель – обеспечить темпы роста производительности труда на средних и крупных предприятиях базовых несырьевых отраслей экономики не ниже 5% в год. Наш регион участвует в нацпроекте с начала прошлого года. И 11 предприятий республики уже повысили эффективность работы. В том числе Коми Авиатранс и Коми Дорожная компания. На очереди Кофе Плюс, Пригородный, Промтехинвест. Алексей Корчма, Роман Боровиков, Артем Соколов, телеканал Юрган.